молодоженам на свадьбу, у меня для вас оригинальная идея в виде камина. Итак, приступим. Итак, приступаем к изготовлению камина. Берем большую объемную коробку. Сейчас нужно найти центр, чтобы вырезать вот такую арочку. Находим примерно середину. У меня где-то это по 3,5 сантиметра. Так, сверху, вот у меня шаблон очень большой немножко, сверху нужно тоже оставить сантиметров, сейчас скажу, сантиметра 2. Все, нашла я середину. Так, еще раз дополнительно. Так, по 3,5. Дальше обводим шаблон ручкой. Так вот, можно посильнее. Вот так, нажимаем, еще раз проводим ручкой. Так, все, видите, у нас арочка уже готова. Сейчас берем канцелярский нож и аккуратненько вырезаем эту деталь арки. Будем оформлять очаг уже попозже. Сейчас мы приступаем к кирпичикам. Будем выкладывать декоративным кирпичом вот весь наш камин. Кирпич мы будем изготавливать из потолочной плитки. Вот она у меня цветная. Посмотрите, из нее очень легко вырезать кирпичики. Мы ее поворачиваем на изнаночную сторону рисунком кверху. Берем, вот у меня 30-сантиметровая линеечка, и вот на всю ширину, вот так, видите, на всю ширину, вот так прикладываю аккуратненько, и ручкой можно спокойно вот так на всю длину линейки провести линию. Посмотрите, сколько у нас получилось кирпичиков. Это еще не все. Часть находится в мешочке у меня. Так, и теперь следующий шаг. Приступаем к оформлению нашего камина кирпичиками. Для этого мы берем клей потолочный и кирпичики и начинаем аккуратненько обклеивать.
Далее переворачиваем и продолжаем работу. Вот я и закончила декорировать наш камин со всех сторон. Посмотрите, вот. Также задекорировала внутреннюю сторону. Внутри тоже все заклеила кирпичиками. Там, где находится арка, я наклеила дополнительный слой кирпича, придав акцент нашему камину. С боковых и задней стенки я решила дополнить карнизом из потолочного плинтуса. Размеры соответствуют данной коробке.